Всем привет, и вы на моем канале. И сегодня, друзья, я буду вам рассказывать о себе. Меня зовут Ева, мне 9 лет, увлекаюсь животными, рисованием, танцами, гимнастикой и такое. Мой канал называется Евилия Pets, может в скором времени его переименую. Сегодня, друзья, со мной будет сниматься моя собака. Мия, ко мне. Мия, иди сюда. Ее зовут Мия, ей 3 годика. И сегодня она будет сниматься со мной видео. Я буду вам показывать, как научить собаку командам. И поэтому поехали! Я буду учить Мию. Мия, тебя почти не видно, немножко ниже штатив. Вот, Мия. Я буду показывать сегодня только Мию. У меня есть куски хлеба. Я вам покажу, как собаку научить команде сидеть. Она ее знает, но я вам покажу, как научить собаку. Мия, сидеть. Нет, Мия, сидеть. Она иногда путает команды. Мия, сидеть. Мия, ну ты не будь дурочкой. Мия, сидеть. О. Мия, когда говорю сидеть, сразу дойдет лапу, и за это я ей даю двойное лакомство. Как научить собаку, если она не знает команды сидеть? Сейчас. Если она не знает команду сидеть, то попросите ее встать. Если она валяется, вот так вот прижмите ее попу. Не тело, а попу. Тело придержите, а попу так садите. И говорите при этом сидеть. И даете лакомство, говорите, ай, молодец, и чухаете вот тут. Тогда она запоминается. Вы можете говорить другое слово. И так повторяем несколько раз. Раз 10. Потом она зафиксировала в себе эту команду. И когда говорите сидеть, главное говорить одним и тем же тоном. Если вы скажете сидеть, а потом сидеть, то она не поймет. Она понимает не слова, а тон, голос. Собаки все такие. Мика, сидеть. Мия, сидеть. Вот, видите? И она сразу дает мне лапку. Вот так вот научить легко собаку команде сидеть. Дальше переходим к более сложным. Дай лапу, это просто скажите ей сидеть. Возьмите лапу и при этом говорите дай лапу. Также повторить 10 раз, и она научится. Но это сейчас легкое. А теперь переходим к более сложному. Я научила мою собаку команде зайка. Мия, зайка. Наверное, вам не очень видно. Сейчас подниму штатив. Мия. Зайка. Вот, она делает зайку. Это очень легко научить команде зайка. Тоже как и сидит, только намного легче. Берете кусочек хлеба или лакомства, поднимайте наверх и при этом говорите зайка. Сейчас на Мию поверну. Мия. Зайка. Вы поднимаете лакомство, чтобы она была выше ее головы. Выше ее головы, когда она встает на задние лапки. Рассчитайте это. И вот так вот ставьте выше головы ее и говорите команду зайка. Смотрите, зайка. Сейчас. Вот лакомство. Зайка. Вот так вот. И когда она стоит на задних лапах, вы ей, когда на задних лапах, сразу даете лакомство в рот. Ну, это тоже повторяем много раз, потом она к этому привыкнет. Дальше команда лежать. Самое сложное, чем я ее учила, это команде именно лежать. Мийка, ко мне. Иди сюда. Лежать она научила... Ладно. Лежать она научилась команде за 1 день, потому что я очень хорошо дрессирую, но некоторых... И плюс баллонки, это мальтийская баллонка порода. Мальтийские баллонки легче всего поддаются командам. Они из самых таких собак, которые поддаются легче всего командам. Вот если... Вот она сразу ложится, потому что понимает, что я хочу сделать, потому что я ей жестами показываю. Вот, жестами. Видите, я показываю именно жестами, и она все понимает. Ну а как научить собаку команде лежать?
Она, когда вы говорите лежать, она ничего не понимает. Но у меня понимает, конечно. Смотрите, вы вот так вот ее надавливаете слегка на спинку. Вот так вот. И при этом говорите лежать. Боже мой. При этом говорите лежать. И даете ей лакомство вот сюда, вот именно посредине ее лап. Потом берете еще лакомство. Я ей дала большой кусочек. Нет, вставай. Вот так вот надавливаете на нее слегка. И говорите лежать. И говорит, ай, молодец. Или другое хорошее слово, чтобы она поняла. Вот я ей дала большой кусок, она убежала. Убежала, вот тут вот она. Да, Мия. И так повторяем раз 20. Да, побольше. Так, надавливаем. Потом она, когда вы говорите команду лежать, она думает, что вы на нее будете надавливать. Потом вы слегка на нее надавливаете. Просто на ее спинку просто так прикладываете руку. Не надавливайте, а прикладывайте. Она сама ляжет. Потом потихоньку, над ее спиной, чтобы она видела, что рука над ее спиной. Вот так вот. Вот ее спина, а вы вот тут вот держите руку. Она сама ложится. А потом полностью убираете руку. Она ложится, да, Ника? Вот так мы тебя научили. Дальше команда нельзя. Команду нельзя можно научить так. Нельзя. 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 Если она будет кушать, если она будет брать в рот это, то вы сразу отбираете и говорите снова команду нельзя. Так повторяйте кушать. Раз 15-20. И тогда она поймет, что вы не разрешаете. Или просто говорите плохим тоном нельзя. И она поймет, что вы на нее ругаетесь за то, что... Но она поймет, что вы на нее не ругаетесь, но говорите повышенным тоном, что ей нельзя это кушать. Вот в этом смысле она понимает и слово, и тональность. Поэтому будьте осторожны. Нельзя кушать. Когда говорите кушать, то она мягким голосом говорит кушать. И она сразу выхватывает у вас из рук. Ну а сейчас мы учим Мию команде голос. Я ее еще не сильно научила. Для начала просто говорю, кто там? Кто там? И потом при этом говорю сразу быстренько голос, и она гавкает. И запоминает. Мия, голос. Кто там? Голос. Кто там? Голос. Мия, кто там? Голос. Нет. Мия, кто там? Голос. Нет, кто там? Голос. Кто там? Кто там? Голос. Ай, молодец. Теперь я так повторяла раз 15-20. Теперь я просто говорю голос, и она иногда понимает. Голос. Ай, молодец. Вот сейчас мы учим ее этой команде, и она скоро научится. Надеюсь, у нее получится. Я для нее сделала. Слушайте, для нее сделала специальную книжечку. Книжечку, сейчас вам покажу эту книжечку. Вот книжечка, на которой написана тетрадь ученицы 1 А класса Мии. Раскрываю. Тут написано большими строками команды, не знаю, команды. И тут первая команда, это сидеть, вторая дай лапу, третья лежать, четвертая зайка, пятая голос. Видите, тут везде поставлены галочки, а на голос не поставлено, потому что мы еще ее не выучили. И тут до 14. В течение всего года она будет учить эти команды. Если она выполнит 14 команд в течение всего года, или даже меньше, то мы ее будем поощрять косточкой. Да, именно так. Поэтому, ребятки, тоже можете создавать такую книжечку. Но сейчас нам придется прощаться. Мика, иди ко мне в объектив. И также она знает Мия ко мне, но это учила не я, а мама, поэтому извините. Мика, прощайся всеми. Всем спасибо за просмотр, что смотрели именно меня, выбрали именно меня. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.